Николай Николаевич, тема Великой Отечественной войны не утихает, и вот в медиапространство в очередной раз вбрасывается информация о том, что якобы Сталин во время Великой Отечественной войны готов был отдать огромные территории Советского Союза, только чтобы Гитлер остановил наступление. Правда ли это? Добрый день, дорогие друзья. Разоблачать этот художественный свист, честно говоря, уже внимание не хотелось бы этому уделять. Раз об этом говорят. Итак, смысл. Источник всей этой тупой лжи один. Это гражданин Судоплатов, который во время войны возглавлял там советскую нелегальную разведку и прямо подчинялся Берии. Судоплатов после того, как он был арестован после смерти Сталина по делу Берии, то есть арестовали Берию в июне 1953 года и начали хватать его ближайших, так сказать, подручных, включая и Судоплатова. И вот это вот Судоплатов сразу после своего ареста в 1953 году, еще раз хочу подчеркнуть, Сталина нет, Берия арестован, пишет следующее, заметьте. Вы сейчас сразу поймете, нафига он это написал. Докладную, что якобы сразу после нападения Германии на Советский Союз его Судоплатов вызвал Берия, который тогда ведал нашими органами госбезопасности, и поручил ему, Судоплатову, встретиться с тогдашним представителем дипломатическим Болгарии в Москве Стаменовым и выяснить у него следующий вопрос. Сразу хочу еще раз напомнить, Болгария была союзником Гитлера в то время, но войну Советскому Союзу объявлять отказывался, хотя Гитлер ее об этом просил, Болгарию. Царь Борис болгарский заявлял немцам, что он на стороне Германии, и он готов объявить войну черту лысому. Они объявили, болгары, кстати, Америки и Англии впоследствии войну, но СССР он войну не может объявить, потому что Россия, славянское братство, туда-сюда. И Гитлер особо, честно говоря, не настаивал. Так вот, поэтому болгарский посол и обитал, собственно говоря, в Москве. Итак, что пишет Судоплатов в своей докладной записке после своего ареста, то есть из тюрьмы? Он катит баллон на Берию, который тогда был арестован, и по делу которого этот Судоплатов, собственно, и проходил. Якобы, следующий вопрос должен был выяснить Судоплатов у посла Болгарии Стаменова. Первое. Почему Гитлер разорвал пакт о ненападении, напал на Советский Союз? Что Гитлеру, второй вопрос, вообще нужно? Вот дальше. Третье. Не удовлетворится ли Гитлер уступками части Прибалтики, Украины, Белоруссии, чтобы, остановить войну? И четвертый вопрос. Если не удовлетворится этими уступками, что ему нужно? Сразу после этого, внимание, письмишка Берии арестованному предъявляет дополнительное обвинение в измене Родине. То есть, до этого ему клепали всякие вещи, что он с девочками развлекался несовершеннолетними, вообще был антипартийный чепушило. Теперь, ему именно на основе этой бумажки, одной всего лишь, измену Родины. Берию допрашивает, он говорит, так, я помню, говорит Берия, что давал указания от имени Сталина Судоплатову проверить 2 вопроса. Не 4, а 2. Первый, почему, собственно, Германия разорвала пакт и напала? И второе, а что Германия нужно от Советского Союза? Согласитесь, это же другой калинкор. И, кстати, помните заявление Молотова 22 июня 1941 года? Там было как? У нас сейчас в фильмах часто его немножко сокращают. Говорят, сегодня во столько-то Германия без объявления войны. А дальше Молотов сказал, и без предъявления каких-либо требований Советскому Союзу. Понимаете, то есть, когда немцы на нас напали, реально Сталин думал, а что происходит? Они что, это провокация, они хотят нас пугануть. Или, может быть, действительно хотят захапать какую-то часть советской территории, или что. У Сталина даже похоже тогда не было мысли еще в то время, что Гитлер просто решил уничтожить Советский Союз как таковой. И что Гитлеру не нужны какие-то части нашей территории. И самое главное, и Берия, Судоплатов признавали в один голос, будучи под арестом и стремясь Сталина даже опорочить и друг на друга что-то перевалить, что Сталин, опять со слов Берии, якобы сказал Берии, что переговоры через Стаменова нужны только для одного – остановить немецкое наступление, выиграть время для подтягивания сил.
Ну, то есть думали как? Что удастся через болгар, может быть, зацепить немцев на какие-то переговоры, они остановятся. После чего, собственно, мы придем в порядок и дадим им в глаз. Вот и все. В уступке какой-либо части территории Советского Союза признали впоследствии и Судоплатов, и речь вообще не шла. Они это придумали с одной целью. Судоплатов, чтобы опорочить Берию и таким образом вывести себя из-под удара, а Берия свалить это все на Сталина, который в то время был уже мертв, и, естественно, там ничего не смог опровергнуть и так далее. И самое главное, ни в каких, абсолютно ни в каких германских источниках, а ведь по мысли отцов этой фальшивки смысл был в чем, что, значит, Судоплатов говорит болгарскому послу Стаменову, тот передает это все в Софию, из Софии это все передает в Берлин, ну и те там как-то должны, типа, немцы отреагировать. Да нет никаких следов этого вообще. Что болгары передали что-то в Берлин. А вы представляете, если бы это было на самом деле, да? Это же был фурор. Передать Гитлеру там послание от Сталина, что вот, а что вы хотите, а мы там это готовы уступить. Абсолютно. Кроме вот этого, ну, скажем так, доноса Судоплатова на Берию, уже когда он находился на Лубянке, и тот, и другой, ничего нет. Никто не хотел сдаваться, и немцы, собственно говоря, это чувствовали это с каждой минутой. Вот сопротивление Красной Армии ведь никогда не ослабевало. Нельзя сказать, что вот мы там что-то ослабили и решили посмотреть, что немцы хотят. Да дрались ожесточенно с самого начала. Это признает германский генеральный штаб, Верховное главнокомандование Вермахта, которое в начале июля 1941 года крайне пришло к выводу, что война уже для Германии проиграна.